Давай, а вот, вот Гриша пастушок. Он посел стадо тигров и лошадей. Давай. Во, посил лошадей. А теперь в дудочку паду. А теперь паду в дудочку. А теперь вражок. А так не получилось. Не так свалишься, нет. Давай вражок, только паду. А теперь вражок паду, что все. Вражок, вражок. Ну, а теперь вражок подуй. А тут тигры не придут. Ух ты. А тут пришла лошадь и говорит. Здравствуй, пастушок, ты меня звал. Спасибо, что меня позвал. Ух ты. Ну, сунь, это не пускай, это что Так, а тут пришел тигр. Здравствуй, Гриша, ты меня звал. Я пришел на звук твоей волшебной А теперь у нас есть колокольчик, там ежик, позвони в колокольчик, там еще какой зверь придет. Ну какой-то придет. За веревочку возьми. Mm. Что не ну давай, звони в колокольчик. <звук> Ух ты, здорово как. А тут пришла киска и говорит, Гриша, ты позвонил в волшебный колокольчик, и я к тебе пришла. Мяу. Да. И лошадь говорит: игуго, го а ты мне подуй в волшебную дудочку. Да. Прибежали все. Здорово как! Ну повернись, дайте. Ну-ка давай. как задуну, да. Только не свариться, ты сам ушибешься. ну звучит только одна дудка, смысла нет. Задумаю что-то одно. Не, лучше вражок дуй отдельно. Лучше врага. за Гриш, не надо, подой в вражок. Здорово. Вот а так не получится. Шел по полю пасушок. Громко дом в свой рожок. Ну, теперь вражок падай. Здорово. А, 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 а смотри, а. дудочка дует низким голосом, она маленькая, а, дует басом. А. а рожок большой и дует тоненьким глазком. Видишь, как смешно? Смотри. Рожок большой такой, а дует каким глазком? Низким или высоким? Проверь. А. Ух ты. А я говорю, ну, сейчас я как закрою. как он о, уже упала. Так у громкого звука лошадь взяла и упала. Там-там-там. <свес> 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 Музыка.